сатанишка, внук Газпрому, пути сынишка, по Луганску идет, сатанишка, по Донецку гуляет право, а за ним оплота арава, а за ним заложники, трупы, и забиты об этом ютубы, и взрывают мозги новостишки, по востоку идет сатанишка, по востоку гуляет тачанка, не не Петька и даже не Анка. В ней кровавые прячет мыслишки Дядя Жирика, племянник воришка С черепами в плетеной корзишке Нам знакомый уже сатанишка любит кровь, ненавидит мирское, лишь бандитское, лишь воровское, легитимность в нем демократа, убивать готов кровного брата. Им известное дело, морское, Крым оттяпать в войско Донское, и с Кириллом о вере покаркать, и с убийцей под водку поплакать, над голодным смеяться и алкать, может запросто, быдло тупое, сатанишка в доме повоет, и уйдет в душу к Путину спадки. Спи, малыш, окончились прятки. А чиї це вірші? Мої, мої власні вірші. Володимира Піднебесного. За єдину Соборну Україну. Без олігархії і, і, і без ВО батьківщини. За те, щоб Порошенко не пройшов і щоб влада була у народах. Ано ано продажних олігархів, і щоб західний схід зрозумів, доля в наших руках і нічого не повинно нас роз'єднати. Не наша уряд, не наша влада, не дядя Бутя, дядя Жириновський. Всіх по адресу, будь ласка, люди, просипайтесь. наша країна в наших руках. Об'єднуємось. Ми варті цього.